мы уже будем готовиться к костру. Будем собирать хворост. Давай. Я пока не вижу еще. Нашел одну. Да, достаточно. Давай вот смотри, нет, дерево нормально еще. Тебе он уже поломан? С помощью коры березы. А где береза? А, вон. О! Это папоротник? Не, это рябинка. А, точно. Вот я еще... А, нет, стойте, это немножко не то. Это тоже немножко не то. А вот это вот то. Нам на первое время это много не надо. Ну да. О, что за картонка? Мошки сквозь. Они сквозь одежду кусаются? Странно. Ух ты ж, ё. Пишите в комментариях, мошки для вас противные или нет. Для меня лично не очень приятное ощущение. Вот смотри, здесь бутылку можно набрать ее. Кстати. Сейчас вот типа будем еда, типа у нас будет. Кстати, давай клади быстрее. Сначала я на мелкие. Да, кстати, на мелкие, а потом сверху такие вот. Внизу. Вот это классный вид. Ну да, вот это классный вид. Пишите в комментариях пробить. Шалаш такой, типа, маленькие люди были. Самый удобный. Это типа блок, как делать костер. Ага. А что, это самое, кстати, вкус, если у тебя есть спичка, достаточно прям березы, не нужно прям я же даже не брал. Ну да. Она мгновенно Солома вообще, если пушок солома, это вообще. Она сырая. Покажи. Кстати, давай. Я буду нарву. Вот я нарвал уже. Ну чуть-чуть. А, это типа шалаш с шапкой. Это шапка его. А, кстати, а время-то сколько? Не. А, так уже темно. Нет, давай еще без полдесятого. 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 Ага. Ну, опасно. А это, ну, ошибка матрицы. Почему птицы ходят? А, может я с помощью монтажа сделаю типа темно? О! Если получится. Сейчас я схожу еще в Угу. Классно. Жалко на камеру это не передать. Вот здесь вот так вот. Ну-ка. Что будет, если я сюда вступлю? Так, давайте запустим палочку нашу. Ви-ху! Она поплыла с помощью течения. Рвем солому. Да. Рвем солому. О! Ну и солома. такого
О. Если нам повезет, смотри, а то Ну, думаю, хватит. ты можешь набрать солому. Вот, давай солому. Да достаточно. Я Я... пойду пока за корой. Для розыгрыша. Скорее давай, а то уже без 10, давай 10. Пишите в комментариях. Что пишите? Что это за растение? Да, пишите в комментариях, что это за растение. Кто первый напишет, на того подпишусь. По-моему, это для птичек был туалет. Да. Здесь все белое. И вот так птица садилась и делала свои дела. Итак, ну вот, достаем свои супер-пупер спички. И разжигаем И костер. мы приступаем. Да, приступаем. Но с первого раза может и не Поджигаем. получится. Нет, кора загорится, вон, смотрите. Отлично. Солому туда подкинуть бы. Не, кора будет круче. Сейчас ждем. О, отлично, процесс Тепло идет. пошло немножечко. Вот видишь, с одной спички. Все будет нормально. Сейчас кора разгорится. Начнут палки гореть. Потом солома еще. О, смотрите. Во, уже какой костер классный. Отойди от ветра вот так. О, ну как тебе? Сейчас загораются ветки. Так, надеюсь, нам так никто не смотрит. Ну что, будем играть? Типа, что мы там жарим? Ну давай, да, Витя доснимем. А потом типа на углях будем жарить нам. А, да. О, ну хорошо горит, да? Не, париал хорошо горит. Такие, давай. Ну как сказать. О. Тепло. Смотри. Хорошо-то как. Так, ну думаю, кстати, поддержки-то не надо, загорится сейчас. Видишь, как круто с помощью коры? Угу, тепло. Ну. Жалко тогда, когда снег не был, да, мы Фу. здесь были бы. Ага. О, смотри. Оу. Ну, такой даже никто и не заметит. Смотри, комаров-то сколько. Хоть Ага. дым немножко их отпугивает. Ну, хорошо. Хорошо сидим, да? Ага. Сейчас бы еще хлеб бы пожарить. Жалко. Кстати, а Ну, что ты ладно. не взял? В следующий раз еще. Мы же не раз еще будем, правда? Ну да. Сегодня. Нет, так прикольно сидим. Дым такой. О, пожарная идет. Где? Ну, звук. Типа. Уже такой костер типа увидела. Нет, такой. Дым такой эпичный. Ну, а такого костра не сильно. Тем более мы на камушке. Да, да не, это их, кстати, не волнует на камушке, на камушке. Но главное, что как бы он маленький. И люди делают это. Это плохо открытая зона. Ну ничего. Ну что, видео можно заканчивать? Ну, Уже пока будет, мы сейчас будем играть. Пока. Уже Да. гореть-то будет еще пока. говори, сколько лайков набираем? Ладно, давайте 2. И, ну все, всем пока.